буквально 2 метра. Я вас слушаю. Капитан полиции вырубить. Причина остановки. А? Причина остановки какая? Стационарный блокпост. И что? Прям в законе так написано, что это стационарный блокпост? Да. Покажите, в каком законе написано? Вам нужны документы, что до расташивания. Причина остановки какая? Проверьте документы. Хорошо. После чего? Вследствие чего вы проверяете документы? Никто вам не дал права проверять документы просто так. Вы не на многоквартирной? На основании чего? Это проверка на стационарном блокпосте. Покажите документы на блокпост и что вы уполномоченные проверять документы. Если можно, поторопитесь. У меня процедура. Времени у меня с вами возиться нету. Что? сами? Что сами? У вас фиксация ведется? Да, Давай. Чего не предупредили? Почему не предупредили про введение фиксации? Хочу понять, чего меня остановили. Позовите того, кто меня остановил. Вы меня остановили? Вам Да, да. Давайте. Давайте.

Здоров'я, Здоров лейтенант поліції Воронник Андрійович, Повідомляю вам, що вас було зупинено згідно частини 7 статті 35 закону України про національну поліцію, а також е, на ділянки дорозі де е, обмежений рух згідно наказом головнокомандуючого Збройних сил України номер 334 ДСК від 22-го року. І що? Пункт. Ну, власне, пункт який? Е Статті 35 е какой пункт. Частина да, Що там написано? Там написано для перевірки документів у ділянках дороги, де обмежений рух. Це якщо е владний орган. Да, так, е Це відове А було передано відповідно розпорядження з наказом військового коменданта. Де, де про розпорядження? Ділянку... Про те, що саме на цій ділянці е е обмежений рух. Наказом коменд... військового коменданта. Давайте, наказ. Добре. И еще, кто имеет право проверять документы. Полиция, Наказом коменданта. Аэ... Наказом коменданта. Аэр. Наказом коменданта вызначаются органы, которые имеют Не, нет, там, там должно быть написано фамилия, имя, отчество, кто проверяет документы. Аэр. Все нормально. Да, у меня очень. Каже наказ коменданта и порядок тех, кто может имеет право проверять тут все документы. Это полиция, нацвардия и все, кто не субтитры. Давай. Должен быть вызначенный. Ге, конечно, Г. Так и самое, как вы. Все? Вопросы есть? Нет,